<зас> <зас> Лучана, ти, <я. зас> ти мене так налякав. Та ладно тобі луча. Сьогодні у нас просто програма наша про театр тіней. Ті театр тіней зародився. У Франції, мабуть, Ці французи такі фантазери. А от і ні. Це мистецтво з'явилося значно раніше. У древньому Китаї приблизно 2000 років тому. Одному з літописів говориться, що імператор Хань Уді тратив кохану дружину і дуже сумував за нею. Його вельможа намагався придумати спосіб, як йому втішити свого господаря. І одного разу, гуляючи вулицями міста, він побачив діточок, які бавилися, показуючи тіні на землі. Він поспішив додому і намалював профіль коханої жінки імператора, прив'язав до нього нитки, щоб тінь могла рухатися. І показав це імператору? Так. В палаці він втягнув світлу тканину і поставив свічки так, щоб з'явилася абсолютна тінь. Побачивши тінь втраченої кохани, він заспокоївся трохи і невдовзі зміг приступити до виконання своїх обов'язків. А театр тіней став розвагою при дворі. А як же про нього дізналися інші народи? Згодом війська Чингісхана разом з завоюваннями принесли ідею цього театру на інші землі. У наш час. Це мистецтво розвивається і у багатьох країнах світу. Кожна культура додає щось туди своє. Зараз замість шкіряних і паперових ляльок дуже часто виступають актори, тому виглядає все у тисячу разів цікавіше. Так створюються вражаючі постановки та спектаклі. Давайте поглянемо на одну з них. And just when I I thought I lost in my way. Лучанка, я давно тобі хотів сказати. Ну, ось дивись, ти дуже гарна дівчина, дуже щира, дуже емоційна. З тобою приємно спілкуватися, і от я давно хочу сказати, ти дуже смілива, тому Лучанка, в тебе на плечі павук. Личана, іноді дуже хочеться розповісти дівчині про свої почуття. Але ти боїшся. Тобі дуже-дуже дуже страшно. Раптом вона не зрозуміє тебе. І те, що ти їй скажеш, налякає. її. Наприклад, як зараз. Ну, ти мене й налякав. Ну, так завжди. Скажеш дівчині щось особисте, а вона навчаки. Саме добре, що на сьогодні завітала Олена. Вона допоможе розібратися в цьому запитанні. От як сказати дівчині про свої почуття? Про які ім'я чувства ти хочеш сказати? Ну, э, ну, когда там, ну, знаете. То есть ты хочешь сказать, что девушка тебе нравится? Ну, да. Ну, во-первых, чувства – это всегда хорошо. Вы должны помнить, что чувств плохих не бывает. Если чувства возникает, это нормально, они возникают у всех. Это нужно просто принять. Второе – о них не нужно молчать. Чувства, которые скрываются внутри, они ничего хорошего не принесут. И третий момент – это нужно просто подготовиться к тому, как это правильно сказать. Вообще в вашем возрасте э, серьезно чувств быть не может. Что я имею в виду? То есть о любви говорить сложно, а вот влюбленность – это да. Она приходит как снег на голову, ее никогда не ждешь, на двух раз, и в раз ты понимаешь, что без, ты без нее жить не можешь. Или «Ой, какой классный парень!» И та же самая она и уходит. Поэтому не нужно пугаться, а просто с этим нужно жить. Конечно же, эти чувства влияют на все. Вы спите с этими мыслями, вы с ними едите, вы с ними учитесь, если вообще вы способны учиться спать и кушать в это время. Но это все нормально, это тоже все проходит. А чему деякие девчата подобаются хлопцам больше, а инши меньше? Это тоже нормально. У каждого человека есть свой какой-то образ, который ему нравится. Этот образ формируется на протяжении всей жизни, и он зависит от того, ну, например, для парня, да, какой была мама, сестричка, тетя, бабушка, все женщины, которые его окружают. И естественно, что девушка, которая ему может понравиться, скорее всего, будет подходить под этот образ. Также у каждого есть свои какие-то разные вкусы. Кому-то нравится черные, кому-то белые, кому-то сладкое, кому-то кислое. А, какие самые девчата подобуются хлопцам? Хороший вопрос. Ну, во-первых, девушка должна быть искренней, то есть настоящей. Не строите себе какую-то такую фифу, недотрогу, которой невозможно подойти. Второй момент, она должна быть честной, честной в своих взглядах, в своих принципах, в своих чувствах и честно об этом говорить. Парни нравятся аккуратные девушки, невызывающие. И последний момент, девушки, которые простые и могут общаться с парнями так же самое, как с подружками. А через хлопцы мы так само? Девушка нравятся парни, которые уверены в себе, которые уверены в цели и могут постоять и за себя, и за девушку. Также девчонкам нравятся аккуратные парни. В-третьих, очень важный момент, это девушки любят парней, которые их уважают, то есть к ним относятся с уважением. Не обижают, не оскорбляют, а уважают и их чувства, и их достоинства. И, и парням, и девушкам всегда к лицу будет улыбка. Всегда любят жизнерадостных, чем угрюмых и скучных. А как самое сказать девчонке про почутя? Ну, во-первых, нужно хорошо подготовиться. Для того, чтобы точно знать, что говорить, и не было каких-то пауз или заминок. Лучше всего написать. И когда вы будете думать, о чем говорить, подумайте, что именно вам нравится в этой девушке. Девушки любят ушами. Они любят слышать комплименты, и их нужно делать почаще. Второй момент. Когда вы будете говорить, старайтесь не смотреть в пол. Ведь вы говорите не с полом, а с девушкой. Потому что смотрите ей в глаза. Открою вам маленький секрет, большинству девушек в паре нравятся именно глаза. Это самая привлекательная часть лица. И когда вы будете говорить, главное говорить искренне и честно. И не забывайте улыбаться. Ну припустым сказать я могу, но я стать таким. Очень хороший вопрос. Во-первых, нужно самому себе нравиться. Если вы не нравитесь сами себе, то как вы понравитесь девушке? Второй вопрос это, как я уже говорила, девушка нравится уверенный парень, значит, нужно стать уверенным. Ну, приведу вам пример такой иллюстрации. Представьте, что вы хотите девушку покатать на машине, и у вас есть запорожец. Вы готовите его к встрече. Вы заехали в магазин, в э, салон, затонировали стекла, купили крутую магнитолу, поставили диски, повесили ароматы в машине. Но от этого запорожец не перестал быть запорожцем. Не так ли? Наверное, будет лучше покатать девушку на Мерседесе. Пусть он думаю, будет без тонированных стекол, без магнитолы, без дисков на колесах, да, но это будет Мерседес. То есть нужно постараться перестать не и запорожца а превратиться в Мерседес, образно говоря. То есть стать уверенным в себе, стать опрятным, если у вас с этим были раньше проблемы, постараться привлекать, привлекать девушке внимание, знаки внимания и чаще говорить комплименты. Интересоваться тем, что ей нравится. И делать это.